расскажу про основные габаритные размеры, которые здесь есть. Данная конструкция предполагается, что она будет шириной 1,20 м, глубиной 750-800 мм. Это уже в отделке. Также добавлю, что в комплектации к этой конструкции можно докупать модуль с печка с кольцами. Также можно какие-то конфигурации столиков, под мойку, просто под рабочую поверхность. То есть это уже оговаривается индивидуально. Но в данном случае мы имеем дело непосредственно с готовым изделием, которое вы можете заказать уже прямо сегодня, завтра, в ближайшее время, когда вам будет удобно, и вы будете знать точно то, что вы получите в результате. Это конструктор, который реально можно потрогать, пощупать руками, а не гадать, что там мастер может сделать, может не сделать.